привет! С вами Илья Дашамур. Здоровенький. Ребята, короче, мы кошаков запустили в палатку, и вот тут сетка. Кстати, вот так всю палатку разместили. Смотрите. Просто смотрите, что они делают. Прикол с котами. Подожди. Задний ход. Они думают, что там ничего нет. А тут сетка. Да, тут они думают, что там ничего нет. И пытаются вылезти. Ну-ка, давай. Сетку вообще. Кошаки! Ладно, ребят. Ладно, ребят. Пытаются выбраться. Дай сюда камеру. Подожди. Давайте туда. Они сетку порвут сейчас. Все, ребят,